Жду свою курицу. Правда, почему на кухне так шумно? Подождите! Я в сковородку упал! Я не хочу готовить! Я хочу к маме! Ой, кот съел курицу! Где холодильник? Подождите, я ничего не успеваю! Куда мы спешим? Я не могу найти чеснок! Где курица? Где морковка? Что мы вообще готовим? Ты не успел. Я не успела, шеф. Я уже устал ждать свою